Друзья, вечер добрый. Всех с наступающим Новым годом. Всем счастья, здоровья и всего самого наилучшего. В следующем году хочется пожелать вам мира, вернуться всем нашим ребятам домой целыми, невредимыми. Мы с одесситами. Ну, всех с наступающим Новым годом, ребята. Всем мира. Всем добра, чтобы все было у вас хорошо. У нас за спиной горит каминчик, греет нам спинки. С Михой еле сидим. Короче, ждем Новый год. Всех с наступающим еще раз и всем мира и добра. Пока всем.